утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Улыбайся, Шишкин лес. Почти все растаяло. Почти все растаяло. Вот-вот. А ты как будто и не рада. Рада, но понимаешь, что? Зимы немножечко жалко. Шуня, не ожидала от тебя. А что такого? Да ведь ты ж сама столько раз говорила, как эти морозы надоели, все метель да пурга. Говорила, да. Вот. То ты одно говоришь, что другое. Нет, ну, конечно, я очень рада весне. Только и о зиме жалею. Снег растает, и все. Прощай, зима. Прощай? Об этом я как-то не подумала. Правда жалко. Веснушка, хочешь... Я тебе секрет открою. Еще бы. Мы с Зубком кое-что важное спрятали. Так. Вот это что такое? Сосулька. А где вы ее взяли, тетушка Матильда? В холодильнике. Ничего себе. У вас что, в холодильнике сосульки растут? Да в том-то и дело, что нет. Кто-то ее там спрятал. Шуня, это то, о чем ты говорила. Так, о чем вы там шепчетесь? Тетушка Матильда, это я сосульку в холодильник положила. То есть мы с Зубком. Но зачем? Наверное, чтобы льда побольше было. Так там и так полно льда. Размораживать холодильник пора. А тут еще эта сосулька. Тетушка Матильда, оставьте ее, пожалуйста. Шуня, ты сама не знаешь, о чем говоришь. Во-первых, это не сосулька, а целое сосулище. Ишь, какая острая. А в нее случайно пораниться можно. Ее можно повернуть подальше острым концом. А во-вторых, сосулькам не место в холодильнике. Сосулькам место... ой, ну где же им место? На крыше. Вот именно. Там им самое место. Там оно растает, там тепло уже. Ага, рассосулится. И прекрасно. Всему свое время. Время сосулиться, время в общем, таять. Весна пришла. Выкиньте ее поскорее, а то натечет лужа. Выкинуть? Ну уж нет. Да ведь ты толком, зачем она тебе? Зиму жалко, хочу память о ней сохранить. А что, сосулька память, что ли? Ну да, Веснушка, помоги мне. Возьми ее в свой холодильник, а? Нет, никак нельзя. На холодильник вся костячность забит. Ой, ну что же делать-то, а? А в чулан ее положи, там не найдут. Так она в чулане растает. Снег и лед всегда весной тают. А я хочу ее сохранить. Вот пройдут весна, лето, осень, наступит зима, снежок новый выпадет, а мы вынесем сосульку и положим ее на снежок. И что? И это будет привет от старой зимы новой зиме, чтобы она была такой же снежной, красивой, радостной, как и эта ушедшая. Ух ты! Сама придумала? Это мы с Зубком придумали. Ну, не пора ли нам... Как? Она еще здесь? Тетушка Матильда, ну нельзя ее на улицу выносить. Ничего не понимаю, как это нельзя на улицу выносить? А, вы что же, розыгрыш какой-то затеяли? Ничего подобного. Честно-честно? Очень честно.
Тогда тем более непонятно, что вы привязались к этой сосульке. Кстати, она уже начала таять. Да, вот именно. Поскорее ее обратно в холодильник. Опять за свое. Тетушка Матильда, скажите, неужели вам совсем не жалко зимы? Вот так вопрос. Зима поднадоела, что и говорить, но... Но? Но в детстве. Помню, когда я была еще маленьким совенком, было грустновато. Однако зиму ведь не удержишь. А вот и удержишь. Да нет, зиму удерживать не надо. Весна – это здорово. А вот кусочек хорошей зимы сохранить можно. Маленький такой кусочек. Вот такой, например. А так что же, вы хотите сохранить эту сосульку на память? Да! Пройдут весна, лето, осень, настанет новая зима, выпадет снежок, а мы раз! И вынесем сосульку на улицу. Это вроде бы как привет от старой зимы новой зиме. Вот именно! А кто же это придумал? Мы все вместе! Надо же, какие фантазеры! Ну что ж, мои милые, я согласна. Ура! Только вот что. Вы откалите небольшой кусочек от этой сосулищи, а я его припрячу в морозилку. Там уж он точно сохранится до следующей зимы. Договорились? Конечно, тетушка Матильда! Спасибо! А знаете... Хорошо вы придумали. Две зимы никак встретиться не могут, а вы им поможете. Необычно. Ну что ж, мои дорогие придумщицы, пора прощаться с ребятами. До свидания, мальчики и девочки. До встречи. Всего доброго, ребята. Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам, новый день приходит к нам.